Всем привет! У нас прошел ледяной дождь, и все покрылось коркой льда. Город погрузился в безмолвие, и только ветер завывает по улицам, пошатывая ветки. Парки закрыты, много деревьев повалено, другие согнулись под тяжестью ледяных доспех. Кажется, даже природа пребывает в шоке. Кустарники застыли в причудливых формах, и в целом пейзаж сразу сильно поменялся. Наш балкон как будто бы стал пристанищем Эльзы. Кое-где толщина льда достигает нескольких сантиметров. Заледенело все. У нас нет электричества уже больше 8 часов, не работает отопление и нет горячей воды. По нашему направлению отменили электрички, а передвигаться по улице очень сложно и просто опасно. Обычно эта тропинка абсолютно свободна, но сейчас ветки склонились настолько низко, что перегородили путь. Я иду аккуратно, так как не хочу ничего сломать. Это, конечно, похоже на ледяную сказку, но в апреле мы ее уже не ждали. Угадайте город?